Салют, people, с вами Human, и у меня для вас, как всегда, глоточек полезной и вкусной информации. Да, это оно. Ну что, друзья, сегодня мы с вами поговорим о RX 6400, который потихоньку в серию поступает в розничную продажу. Посмотрим с вами одним глазком на цифровой юань, что там происходит в Китае с криптой. Ну и, естественно, рассмотрим, как там у AMD дела, потому что там вроде бы как не очень, потому что кусочек рынка откушивает и Intel, и Nvidia. Ну а под конец мы с вами посмотрим о новом майнерском риге, вас он удивит, посмотрим, как там дела у Steam Deck, сколько игр уже адаптировали, ну и глянем, какие ремейки выходят на консоли. А то что-то я редко об этом говорю. Погнали! Ну что, на китайской торговой площадке Taobao появилась в продаже RX 6400. Правда, пока что данный вариант от малоизвестного производителя. Ныне стоимость видеокарточки составляет 1499 китайских юаней, а это получается где-то $235. К слову, сама же видеокарта, она низкопрофильна и достаточно с простым охлаждением. Единственное, друзья, за частоты я вам не подскажу, потому что информации нам не дали, но при этом TDP-шка составляет всего лишь 53 ватта. А если кто-то вдруг из вас не в курсе, то я напомню, что данная видеокарточка стоит на графическом процессоре Navi 24 и в себе носит 768 потоковых процессоров, 4 гига видеопамяти GDDR6 и всего-навсего 64 бита шина. Кстати, здесь у нас продавец еще и указал интересную оценку видеокарте, проведя ее в бенчмарке, который достаточно популярна в Китае под названием Master-Lu, и у нас набрало 182 212 баллов, а это значение очень и очень близко к AMD RX 580. Совсем недавно BioStar анонсировал новый майнер, который называется iMiner 660MX 8D2 с 8 видеокарточками AMD Radeon RX 6600. В целом, кто не в курсе, эта компания довольно активно участвует непосредственно в майнинге, ну, в продаже определенного железа для майнинга. То есть там что, начиная с материнских плат до уже полностью готовых комплектов, с поддержкой Plug and Play. Собственно, ранее BioStar уже анонсировал видеокарточки на базе Polaris, еще RX 680, 670, которые используются непосредственно у нас именно в майнинг-фермах. Но теперь мы видим, что переход прошел на RX 6600. Естественно, да, на базе RDNA 2. В итоге именно этот iMiner использует видеокарточки AMD Radeon 6600M, то есть ноутбучные, грубо говоря, варианты. Это и понятно, потому что по большому счету это выгоднее. Зачем нам видеокарты, в котором есть столько видеовыходов, да, DisplayPort HDMI, если можно использовать не эти выходы. Ну, собственно, вообще их отсутствие. Кстати, я напомню, что RX 6600 и 6600M обе эти видеокарточки стоят на графическом процессоре Navi 23. То есть тут отличия нет. Разница только в частотах. Сама же видеокарта Radeon RX 6600M на 8 ГБ от BioStar, она оснащена кулером с двойной тепловой трубкой и двумя вентиляторами. Обладает одним 8-контактным разъемом питания PCI-Express и 3 выходами DisplayPort и порт HDMI. Ну а если говорить за готовый риг, то в нем находится 8 видеокарт Radeon RX 6600M, да, ноутбучные, которые установлены на специальной материнской плате BioStar TB360 BTC-D+, с B360 чипсетом, который поддерживает старые процессоры, условно старый Intel 8 и 9 поколений. И для любителей скидок, игр и софта на сайте CDK Offers можно купить винду со скидкой. Добавляем в корзину, вводим промокод HUMAN для доп. Скидки, бум, цена еще ниже на 20%, оплачиваем через любую удобную систему, вводим ключ, пользуемся, профит. Все ссылочки в описании. В итоге BioStar оснащает iMiner слабым двухъядерным чипом Celeron G4900, ну, для минимизации энергопотребления, плюс твердотельным накопителем емкостью всего в 120 гигабайт, ну, для хранения данных. Но, к сожалению, для ряда людей имеется только один слот памяти SO-DIMM, то есть для планки DDR4 2666 МГц объемом до 16 гиг. Тем не менее, важно то, что на материнской плате предусмотрено 8 слотов расширения PCI-Express X16, 7 из которых это PCI-Express 2.0 X16 на 1X и один PCI-Express 3.0 X16. Поэтому переходные платы здесь не потребуются. И кроме того, BioStar включает блок питания на 2000 Вт для подпитки 8 видеокарт RDNA 2. В итоге сейчас BioStar рекламирует свой iMiner как легко настраиваемый, то есть даже новичок справится. То есть, грубо говоря, купили, подключили, включили, работает, зарабатывайте. Все. В итоге скорость хеширования эфира составляет 248 мегахэшей. А это, ребятка, примерно на 7% больше, чем было в предыдущем
предыдущем. Ну вот, назывался у нас Biostar iMiner A588X8D2, в котором было 8 RX 580. Само собой, майнер поддержит множество других монеток, помимо эфира это Ethereum Classic и Monero и так далее. Правда, вот ценник нам не осветили, поэтому если кто-то будет приобретать себе данную мини-ферму, скажем так, то придется вам с Biostar общаться напрямую. Ну иначе, как бы, нигде вы не найдете цену. Ну и раз мы с вами поговорили о майнинге как таковом, о майнинг-ферме, давайте парочку слов о китайском юане. Что там происходит? Да, Народный банк Китая решил расширить свой пилотный проект по поводу использования цифрового юаня в еще другие регионы, в том числе города провинции Чжэньцзян, кстати, в котором в этом году пройдут азиатские игры. Между прочим, уже ранее планировалось провести непосредственно тестирование цифрового юаня во время зимней Олимпиады, но поскольку были проблемы с коронавирусом, пандемией, локдаунами, логистикой и так далее, к сожалению, или к счастью, не знаю, от этой идеи пришлось отказаться на время. И, кстати, поясню на всякий случай, цифровой юань отличается от безналичного, то есть он не хранится ни на счету, ни на карточке, нигде. Он хранится как и крипта, на электронных кошельках, да. То есть, по факту, цифровой юань это стейблкоин, который можно обменять 1 к 1, то есть, что на наличный, что на безналичный курс. Ну и я думаю, вам уже не секрет, тем не менее, все-таки озвучу, что цифровые аналитики, в целом аналитики предполагают, что непосредственно запрет майнинга связан с тем, чтобы Китай внедрил свой цифровой юань, таким образом продвинув свою же цифровую валюту, сделав операции, большинство операций, если не все, прозрачными, которые легко отслеживать. Ну и, насколько я понимаю, это помогает снизить издержки на выпуске цифровых банкнот. Да, однозначно, что как только AMD выпустили свои камушки под эгидой Ryzen'ов, они намного себя стали чувствовать увереннее, ну, AMD. Но долго радоваться не приходится, потому что как только Intel выпустили Intel Alder Lake, немножко распорядок сил все-таки начал меняться, но не сильно. Ну, все просто потому, что нам далеко откатываться не нужно. Еще в 4-м квартале прошедшего 2021 года AMD так сильно поддавила Intel, даже невзирая на то, что там были определенные ценники. По факту, даже в январе 22 года AMD нормально вжаривал синим. Ну а потом, конечно, все-таки небольшое фиаско ждало AMD, как только выпустили Intel 12-го поколения. Просто давайте вспомним тот же Core i7 12700K и обычный 12700, и Core i5 12600K и 12600. Там шороху наделали немало. Но и несмотря на это, AMD все равно составляет более 30% рынка центральных процессоров. Правда, уточню, ребятки, что это касается непосредственно для тех людей, которые используют камни AMD при использовании операционной системы Windows. Тем не менее, среди пользователей Linux и AMD рост тоже есть, плюс 0,38%. И в итоге общая доля, вы сейчас удивитесь, но поднялась до 41,53%. Это много. То есть технически, несмотря на все трудности в конкуренции, несмотря на Intel нового поколения, AMD достаточно плотно сидит на рынке. Уже скоро буду делить с Intel пополам. Это еще учитывая, что у AMD есть видеокарты, а у Intel только-только. Да, даже на фоне с конкуренцией Intel Alder Lake. Но это что касается CPU-шек. Давайте пару слов все-таки, а что у нас там с видеокарточками? Здесь, конечно, не все так мягко и сладко. По большому счету, да, Nvidia это мастодонт среди графических процессоров, которые в легкую выбивают AMD из топ-10 и по большому счету даже из топ-20. В прошлый раз мы, в принципе, с вами говорили за статистику видеокарточек по Steam, но следует указать дополнительные данные. Та же RTX 3060 уже в марте месяце, чтобы вы понимали, стала бестселлером с чистым приростом доли в 0,56%. А это в итоге ее поставило данную видеокарточку в топ-7. Ну, естественно, это касается статистики Steam. Следом у нас пошла еще одна видеокарточка Ampere в лице RTX 3070. Ну, вы видите, что да, у нас идет такой средний сегмент и бюджетный. В итоге карта стоит в статистике на 11 месте. Так что да, увы, но здесь игра все-таки в одни ворота. Nvidia берет первенство по-любому среди графических процессоров, но вот с Intel, да, бодаться можно, нужно и все получается. Ну что, друзья, на днях Valve сообщила, что уже портировал 2000 игр на свой Steam Deck, 1000 из которых полностью адаптирована под платформу. И видно, что эта консоль, вернее даже портативный ПК, хочет съесть большую часть пирога у Nintendo Switch. Ну, я думаю, все перспективы на глаза. Да, с поставками там, конечно, пока что не очень, там были предзаказы, вот недавно разобрали практически все в марте. Но с другой стороны, уже есть заказ на следующий
следующие поставки. И скажу вам прямо, что, Valve делает большую ставку на Steam Deck, потому что даже для этой платформы, для этого железа, она делает специальные игры, которые помогут людям, быстрее разобраться с тем, что они держат в руках. Более того, за маркетинг тоже не стоит забывать, потому что первые доставки, или одна из них точно была, я видел эту информацию, Гейб самолично доставлял клиента. Это круто. Ну и крайняя новость на сегодня, но не менее важная. Что-то я редко на самом деле говорю за непосредственно консоли. Надо как-то это исправить и больше. А то у нас есть ребятки, которые шпилят именно на приставках. Правильно? Напишите в комментариях, кстати. Вы есть такие тут или нет? Итак, внимательные посетители ресурса PEGI. Это как раз таки те люди, та организация, которая ставит возрастной рейтинг, заметили очень интересную вещь. Они заметили, что на просторах и именно конкретно посвященной Resident Evil 3 появилась информация о том, что она будет поддерживать PlayStation 5 и Xbox серии S и X. Это хотел сказать New Gen, но это уже по факту нынешнее поколение приставок. То есть вы должны понимать, что если нечто подобное высвечивается на платформах PEGI, ESRB или других платформах, это тождественно официальному, скажем так, заявлению. То есть, скорее всего, идет речь об обновлении еще о том анонсе, который Capcom говорила ранее, касающийся Resident Evil 2, Resident Evil 3 и Resident Evil 7. То есть 3 игры, которые будут выходить у нас на приставках Xbox и PlayStation. Естественно, если мы говорим с вами за PlayStation 5, то здесь будет и поддержка DualSense, то есть и адаптивные триггеры, и все, что с этим связано. Но не забываем про техническую часть. Здесь у нас будет, конечно же, трассировка лучей, повышенное количество FPS до 60 и объемный звук. Так что да, потихоньку на развитие прогресс идут. Это хорошо. Ну а на сегодня, ребятки, у меня для вас все. С вами был, как всегда, Human, и как всегда, кайфовой вам игры.